Уже буквально через несколько минут, вот Миша договаривается, мы выезжаем за город. Нет, Миша просто поздравляет пока. Так вот, мы выезжаем за город, чтобы отпраздновать Мишин день рождения, и очень предвкушаем этот уютный праздник, потому что соберутся все наши друзья, и вообще мы, я думаю, здорово проведем время. Вот сейчас как раз собрали все вещи необходимые. Нам предстоит 2 часа дороги, потому что из Нижнего Тагила до Екатеринбурга ехать около 2 часов. Там мы закупаем все необходимые продукты, потому что будем жарить шашлыки, овощи на мангале, на гриле делать. Вот мы там закупаем все продукты необходимые, и потом выезжаем в пригород Екатеринбурга, в место, о котором я расскажу вам чуть позже, и покажу, собственно, его уже сразу же. To another dimension, my body, soul in prison, my probably going ballistic, but listen, I'm missing a couple of screws. They ain't never do drilling, Drew. You've been zipping away at the truth. The double side of wisdom, do, rolling, do, hitting switch, rolling dishes, blowing kisses to the bitches, holding biscuits. What's the business? Beat the system, go to business, blow the sentence, go to prison, go to church and pray to Father, Lord forgive us. And only God can judge me, and He don't like no ugly. I look so fucking good, most likes are fucking buddy. Yeah, I'm a piece of shit. I know I plead the fifth. I tell her holla if you need some dick. The devotion is getting hopeless, but hold it. I'm getting close as my soul is. I'm seeing ghosts as a soloist, now a poet. Hypnosis, overdose on potions, adjusting to the motions and getting out of it. Мы уже приехали в наш дом, и я не успела снять, как он выглядел до того, как мы все вещи свои разложили и расположились так тщательно и окончательно. Но, тем не менее, я все равно решила снять вам небольшой тур по небольшому домику, который мы сняли, и мы очень довольны, потому что он действительно очень уютный и стильный. Я даже не могу сказать, это скандинавский стиль, как ты думаешь, Ксюш? Потому что все такое минималистичное более-менее, да? Нейтральное. Вот. Я не буду выходить, но покажу вам, что вот здесь находится входная дверь, и сразу же здесь раздевалка у нас небольшая. Здесь находится что-то с отоплением. Я думаю, что связано с отоплением, хотя я не особо разбираюсь. Здесь уже наши манатки. Здесь первая комната, которая попадается нам, это санузел с раковиной, душевой кабиной. Такой аккуратненький, небольшой санузел. Нам еще дали раскладушку, потому что нас на одного человека больше, чем в этот дом можно заезжать, но нам разрешили и дали раскладушку. Дальше идет основная зона. Там уже мальчики готовят мангал, чтобы жарить мясо. Ксюша тут над салатом хлопочет. Это Катя. Катя ничего не делает. Вот так выглядит. Хотя мы уже, конечно, тут разложились. Но это все очень мило выглядит. И я оставлю ссылку на Инстаграм, поэтому вы сможете в любой момент заглянуть и посмотреть, как тут что. Дальше здесь еще есть лестница, которая ведет на 2-й этаж. Я думаю, что оттуда будет лучше видно. Посмотрите, какая уютная спаленка тут. Это Ксюшин инвентарь для съемки по ее работе. А это 2-й этаж нашего домика. Там тоже есть огоньки с той стороны, но мы их пока не зажгли. И вот так выглядит наш дом сверху. В этом углу небольшая кухонка, где наши заготовки, наш завтрак, наши различные закуски, вкусняшки. Столик обеденный, который у нас тоже под продуктовый реквизит. И еще самое интересное, у нас будет купель. Мы сегодня вечером пойдем плавать в теплую воду в купели. Ну, как прекрасно. Вот виновник торжества. Кстати, выход во двор есть не только из основного выхода, а еще здесь такая балконная дверь. Немножко сложная система, но, в общем, открывается она вот так.
Нам предоставили гриль. Еще здесь есть что-то типа мангала, и мы можем здесь посидеть вечером. Небольшая зона, но тем не менее очень классная. Нам всего хватает, хотя мы уже подумали о том, что нам хочется вот там соседний дом. Он намного больше. Территория там больше. Но здесь тоже круто. Что? Say I spend my time drinking wine, feeling fine, waiting here to find the sign that I can understand. Yes, I am. So every day I spend my time drinking wine, feeling fine, waiting here to find the sign that I should take it slow. This type of shit make a nigga wanna flip September through August. This type of shit got them busting off the clip in the middle of the office. And the message to the bosses. The Misfits new outfit is on the blog list. Gorgeous hoes keep it saying that they cost it. Cause the Porsches get them nauseous. Cause I ain't even mad yet. Niggas caught me in a good mood. Paparazzi wanna nag a nigga chillin' at the bag check. Hope they show me in my good shoes. When Papa got the brand new bag, Flacco got the brand new rap. That's good news. Hood dudes usually don't look like you. I better get a deal and come back and the whole hood look like you. Screaming pimp squad, hold it down. Can't drive, Ладно, bitch. это много. Мы познакомились, когда были еще маленькими. Я тебя очень сильно боялась. Ты еще и болела ветрян как-то, поэтому, возможно, это поэтому. Мне кажется, у меня сейчас будет инсульт, у меня так сердце болит. Я хоть и видео чувствую, но В общем, что эти чувства, Слуха тебя. Спасибо. Всех благ. Крепко успеваешь. Кирилл, спасибо большое. Миша, что там? Да вы не поймете. Ну покажи все равно. Ну, угарно было. А, так это самое, мы то же самое хотели подарить. Это парфюм? Для кальяна. Нет, это кетчуп. Это кетчуп. Девочки, Тогда все стало на свои места. И еще вот что. Эту игру знаете, кто больше всего хотел? Stop, don't move. Got my eyes on the face of the danger in you. I want to be the one that can change up the pace of the room. Live if you wanna, die if you like. We could be the last ones left alive. All the other lovers wanna dance with you, but I'm the only one who makes you want to move. All your other lovers wanna dance with you, but I'm the only one who makes you want to move. I'm the only one. I'm the only one. Make me wait. So I'll stay awake. Конечно, с одной лопатой точно. Слишком горячо стало в купе. Даже съесть не можно. Dirt in the ground. I could be a fight. I could be a flight. We could be the last ones left alive. All the other lovers wanna dance with you, but I'm the Я сейчас поднялась на второй этаж нашего домика и хочу поделиться с вами впечатлениями, так скажем, от первого лица того, как все происходит. Я безумно благодарна каждому, кто присутствует на Мишином день рождения, кто пришел, поддержал, поздравил его. Мне, правда, очень-очень приятно. Я безумно довольна этим нашим мини-уикендом. Я предлагаю вам тоже не стесняться и понять бокальчик своего любимого напитка за Мишу.
И сразу же хотела отметить, что здесь настолько продумано все для клиентов. Здесь была вся посуда, полотенце, постельное белье, все необходимое, что может вам потребоваться. Вам постоянно помогают. Есть человек, который всегда на связи и помогает вам тоже. Здесь есть Wi-Fi, кондиционер, то есть все, что нужно для жизни на несколько дней. Здесь есть и хорошее обращение, нет никаких конфликтов. Мы совершенно замечательно проводим время. И мы нисколько не жалеем, что взяли купель, потому что это точно будут просто волшебные воспоминания для нас, для всех. Я бы хотела поблагодарить всех вас за то, что вы пришли, за то, что вы выкроили время, возможность, приехали сюда. Мне кажется, что этот вечер, который еще не подошел к концу, уже удался. Миш, твой день рождения истекает на самом деле. Так что осталось 10 минут, и мне кажется, самое время, потому что я в начале дня сказала тебе все, что я тебе думаю, Да. а в конце этого дня я бы хотела пожелать тебе. Такой гуманист. Помнишь, мы учили это слово? Stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, ella, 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 you can run into my arms. It's okay, don't be alarmed. Come into me. There's no distance in between us. So gonna let the rain. I got the love birds chirping at the window, but I don't need love no more. I'll be fine, sipping wine, taking time, slow. Вот это вот наш домик был, мы его уже сдали. Собираемся и выезжаем обратно в Тагил. Every day I